Урок 1. Подготовка к служению. Подготовка к служению. Это те люди, которые знают, что они призваны к полному служению и хотят готовиться к этому полному служению, которое Бог призвали. Подготовка к служению. Откройте, пожалуйста, Притчи 16. Притчи 16. Мы будем читать 1 и 2 стихи. 6 глава. Притчи. 1 стих. Я сказал 16? Да, 16, извините. Правильно, 16 глава. 1 стих, 2 стих. Человеку принадлежат предположения сердца, но от Господа ответ языка. Я не знаю, как по-украински написано. У кого-нибудь есть на украинском? Как там написано? Намерение. Человеку принадлежат предположения сердца или намерения сердца, но от Господа ответ языка. На английском или в другом переводе еще это слово предположение сердца тоже может быть переведено как подготовка сердца. Что человеку принадлежит подготовка сердца. Это именно требуется от человека, чтобы человек подготовился. Бог не будет это делать для тебя. Если ты призван к служению, то тебе необходимо подготовиться. Бог это не сделает. Бог не будет готовиться для тебя, чтобы ты мог быть служителем успешным. Тебе самому придется готовиться. Вы знаете, уровень подготовки очень часто определяет успех в любом деле. Если ты хочешь лететь в самолете, и ты прошел обучение по вождению самолета, как вести самолет, то тебе легче вести самолет и лететь на самолете. Но если ты просто дилетант, как мы говорим, пришел с улицы и хочешь сесть за рулем самолета, чтобы полететь, ты можешь попрощаться с жизнью полностью. Тебе будет тяжело. Есть церкви, где они не знают, что такое лидерское учение. Есть церкви, где они не знают, что такое домашние группы, допустим. То есть они, и все равно это церковь. И мы не можем это отрицать, что это церковь. Это церковь, но такая церковь будет иметь мало успеха. Такая церковь не растет. А потом такой пастор молится и жалуется, и переживает. Почему мое служение не растет? Почему моя церковь не растет? Он не понимает, что он не был достаточно подготовлен. Когда ты идешь к служению, когда ты знаешь, что тебе делать заранее, тебе легче знать, за что схватиться. Но когда ты не знаешь, куда тебе идти, что делать, ты просто схватываешься за что попалось. Ты просто не знаешь, куда идти, какое направление идти и за что схватиться. Очень важно, чтобы вы, и я говорю вам сегодня, как люди, которые знают, что они призваны к служению, и знают, что скоро, вот-вот, они должны иметь свое самостоятельное служение, или уже имеют свое самостоятельное служение. Именно так я говорю с вами. Если вы действительно видите себя так, что вы скоро начнете свое служение, или Бог скоро доверяет вам служение, тогда это будет полезно вам, чтобы вы знали, что ожидает, что вы ожидаете, что ожидает вас в служении, и как вы должны как-то подготовиться к этому служению. То есть, вам необходимо знать то, что как вам необходимо подготовиться, то есть, что вы хотите видеть в своем служении. Когда я пришел к пасторству, я знал, что я хотел видеть. Я знал, какая должна быть группа прославления. Как я хочу его видеть. И я знал, как его делать такой. Не просто хочу видеть. Я уже знал еще за 2-3 года до того, как я стал пастором.
Я уже видел это, я уже подготовил, я уже подработал все разные способы, как построить такую группу прославления. Допустим, я уже знал, что у меня должен быть стабильный рост. И я не питался иллюзией. Вы знаете, есть некоторые пасторы, которые питаются иллюзиями. О, я пойду, возьму и сделаю евангелизацию, наквашу и сделаю протестище сразу. Нет, я не строю себе иллюзии. Я знаю, что это труд, и чтобы завоевать одного человека, надо не просто его привести в церковь, надо подработать над тем, как он останется в церкви. И с такой точки зрения, я знаю, что может быть только 10% будет оставаться из тех, которые будут каяться, или меньше, или чуть-чуть больше. И учитывая это всего, я принял решение, и я верую, иду, и знаю, что по-любому какой-то результат будет. Я уже знал, как добиться этот результат, и как сохранить, главное, этот результат. То есть, если ты будешь вот подготовлен, ты будешь иметь успех. И тебе не будет стыдно быть служителем. Но это с одной стороны, знать, быть подготовлен к тому, что ты хотел бы видеть в твоем служении. С другой стороны, тебе также необходимо знать, что Бог хотел бы видеть в тебе как служителя и в твоем служении, потому что именно Бог поручает тебе это служение. Поэтому, если Он нанял тебя на работу, или если кто-то тебя нанял на работу, чтобы делать и выполнить определенную работу, очень важно, чтобы знать, что Он хочет, чтобы я делал, что Он хочет от меня. Не важно, что я специалист. Хорошо, что я специалист, но человек меня нанял на работу. Мне надо прислушиваться к его мнению. Мне надо знать, что Он хотел бы видеть во мне и в той работе, которую Он меня призвал. Так что очень важно, чтобы ты знал, что ты хотел бы видеть в том служении, которым Бог тебя призывает. И очень важно, чтобы ты знал то, что Бог хотел бы видеть в тебе. Поэтому это 16 стих говорит, человеку принадлежат предположение сердца, подготовки сердца. Ты должен подготовиться заранее. Тебе это поможет. Но от Господа ответ языка. Решение и плод, и возрастание, и отдача, и результат уже будет зависеть от Господа. Но прежде чем Бог даст ответ языка, прежде чем Бог даст плод, очень важно, чтобы ты прежде всего сначала подготовился. Когда Бог видит, что ты достаточно подготовлен, когда Бог видит, что ты работаешь над собой, когда Бог видит, что ты сделаешь все то, что ты можешь, когда Бог видит, что ты прилагаешь максимум усилий, тогда Ему легче благословить это дело, дать ответ, дать плод, дать и благословить результатом. Мы должны делать со своей стороны все, как будто все зависит от нас, чтобы иметь результат и успех. Как будто только от меня все зависит. Как будто только я здесь делаю все. И мы должны верить Богу так, как будто только Ему все возможно. Как будто я ничего не могу. Вы поняли эту деталь? С одной стороны, в физическом мире ты делаешь все с перенагрузкой, как будто это все успех, весь успех зависит от тебя. Но в духовном мире ты полагаешься на Бога так полностью, как будто только от Него все зависит. Как будто ты ничего не можешь, если Он не сделает. И так оно есть на самом деле. Ты должен знать, насколько ты беспомощен без Него. И ты должен тоже знать, насколько Он беспомощен без тебя. В физическом мире Бог не сделает ни одну работу. Он не будет накладывать кирпичи на кирпичи. Это твоя работа. Потому что это ты ходишь в плоти и крови. Он не ходит в плоти и крови. Он ходил когда-то в плоти и крови. Но сейчас он ходит в духе. Но в духовном мире ты должен полагаться и верить. Потому что только верой ты можешь торгаться в духовном мире. И верить Ему и довериться Ему, что все Ему возможно. И что Он делает все. Потому что на самом деле в духовном мире, если Бог не двинется, если Бог не двигается, ты не можешь двигаться. Ты ничего не можешь делать, если Бог не делает. Притчи, 30 глава.
Притчи 30, 24 стиха по 28. Что Бог призывает человека на служение, чтобы быть мизерным, чтобы быть незнатным, чтобы быть пораженным или чтобы быть ограниченным и безрезультатным. Я не верю, что Бог может призвать человека, чтобы тратить его время и Божье время, и напрасно. Я не верю, что Бог напрасно что-то делает. Я верю, что если Бог тебя призвал, значит у него есть вера, что что-то получится. Если не получается, не Бог виноват, ты виноват. Я не верю, что Бог может напрасно кого-то призвать. Я не верю, что Бог что-то напрасно делает. Я верю, что если Бог тебя призвал, Он призвал тебя на успех. И Он призвал тебя на огромный успех. Он желает, чтобы ты имел максимум успеха. Не только, чтобы ты принес плод, но чтобы ты пошел от приношения плода дальше. И чтобы ты не просто начал принести плода, но чтобы от того пошел и начал размножаться в этих плодах. Есть потенциал успеха для каждого, кого Бог призвал. Если ты во Христе Иисусе, и ты в воле Божьей, и ты угождаешь Богу, ты не ищешь своего, ты должен иметь успех как служитель. Так что если тебе придется начинать церковь завтра, если тебе придется вести какую-то группу, или ты не думай, не настраивайся на том, чтобы топтаться на место. Не думай и не настраивайся на то, чтобы у тебя было 20 человек в церкви. Это ерунда. Ты настраивайся на максимум. Потому что Бог есть Бог достижения, Он не есть Бог поражения, Бог есть Бог продвижения вперед, Он не есть Бог стагнации, Бог есть Богом, Бог есть Бог прогресса, Он не есть Бог регрессии. Поэтому настрой себя на это. Настрой себя на это. Что и успех у Бога, и ты его ребенок. Обезьяны рождают обезьяны. Успех рождает успех. Каждый рождает себя подобным. Бог есть успех. Бог есть источник успеха. Ты его ребенок, ты должен быть успешным. И ты должен себя настраивать на это. Когда у нас нет роста в церкви, когда у нас нет продвижения вперед, я иду к Богу сразу. Я плачу, я молюсь, я делаю что угодно. Я исследую себя, я ищу людей, я ищу в себе, что я не так делаю. Я читаю Библию, я читаю литературу, я ищу людей, я толкаю людей, я поднимаю, я делаю все, потому что это не он виноват, я где-то что-то не делаю. 30 притчи, 30 глава, будем читать 24 по 28. Вот 4 малых на земле, но они мудрее мудрых. Вот 4 малые. Слушай, не имеет значения, насколько ты маленький. Не имеет значения, насколько твоих даров мало. Не имеет значения, насколько мало твоих способностей. Не имеет значения, насколько ты способны ты. И не имеет значения, насколько тебе не повезло в жизни. Не имеет значения, каких у тебя, негативов. Не имеет значения, чего не хватает у тебя. Написано, есть 4 мали в жизни, на земле, но их мудрость делает их великими. Слушай, не имеет значения, какие у тебя недостатки. Имеет значение, кто у тебя есть внутри. Имеет значение, от кого ты рожден. Имеет значение, какой дух живет в тебе. И это все, тот, кто живет в тебе, от кого ты рожден, уже достаточно весомая причина, чтобы ты отличался. Чтобы ты отличался. Не смотри на обстоятельства сейчас. Не смотри на, ограничения и на, на какие-то невозможные ситуации, обстоятельства.
Смотри на то, от кого ты рожден. Да, эти люди, эти вещи, Библия говорит нам, они малые на земле. Если земля большая, я вам скажу. Земля очень большая. Попробуй лететь даже на самолете. Знаете, самолет очень быстро летит. Быстро бежит. Попробуй лететь на самолете с Европы в Америку. Ты поймешь, что земля очень большая. Даже попробуй ходить пешком с запада Украины до востока. Ты поймешь, что земля очень большая. И много чего на земле. И Библия говорит, из всего то, что на земле, из всего то, что на земле, 4 мали есть. 4 мали есть. И что с этими малями, которые есть? Несмотря на то, что они мали. Бог говорит, но они мудрее мудрых. Старайся быть таким. Несмотря на твое ничтожество, несмотря на твои недостатки, несмотря на свои, на твои какие-то отрицательные качества, на твои какие-то недостатки, не смотри и настраиваться на тебя, что я могу быть, может быть, неспособный, но я буду иметь больше самый большой успех. Когда я приехал сюда, один проповедник мне сказал, тебе не надо начать церковь, потому что у тебя не получится. Лучше просто быть проповедником, который будет ездить по приглашениям по церквям. Если тебя приглашают, ты можешь проповедовать. Но как ты думаешь? Ты думаешь, что если ты начнешь церковь, люди будут тебя слушать и сидеть у тебя в церкви и оставаться? Что это не получится, потому что у тебя много чего не хватает. Ни языка нету нормального, ни кожи нету подходящего. И ничего нету такого. Ты вроде бы таким, целый список этих негативов, недостатков. Но написано здесь, посмотри, вот 4 малых, они маленькие, на земле. Но! Пашика тамуру, ботороку тамая. Но! Как бы всякое время, когда ты думаешь о твоих негативах и недостатках, добавь слово «но». Они мудрее все. Но! Есть слово «но», которое меняет все качество содержания. Всякое время, когда дьявол тебе напоминает твои проблемы, скажи «но» патика с Богом, «но» во Христе Иисусе, «но» с Духом Святым, чикете я манто. Мали, самые малые 4 на земле, но мудрее все. Но темнокожие, неподходящие кожи, да, ломаный русский язык, да, националистической стране, да, но Дух Божий живет во мне. Но есть Слово Божье в моей руке, Библия есть, тащика там уротою. Но Бог есть на небе. Это все достаточно. Это все достаточно. И у тебя есть все это тоже. И у меня есть голова, чтобы думать. У меня есть глаза, чтобы смотреть. У меня есть разум, чтобы изучать что-то. И расти. У всех есть потенциал. 24-25 стихи. Вот 4 малых на земле, но они мудрые. Муравьи, народ не сильный. Но летом заготовляют пищу свою. Народ не сильный. Народ не сильный. Интересно, думая о муравьях. Когда я был маленьким, я думал, что муравьи, они живут летом. И я начинаю переживать за них, что зимой они все вымерут. Но приходит другое лето, опять муравьи появляются. Где они были? Я думал, что уже дождь и снег уже все их убило. Они не исчезли. Опять ходят. Слушай,
Pashimusnik i dojść i holod nie mogli uniszczyć ich благодаря их мудрости. Проблемы, препятствия, сложности, они не причина еще, недостаточная причина, чтобы ты потерпел поражение. Ты можешь обойти. Ты можешь одолеть. Посмотри это твою минус. Если у тебя есть минус, тебе надо только поставить одну галочку, чтобы стать плюс. Вы поняли? Даже в твоем минусе, в твоем негативе, в твоем отрицательном положении, найди там источник. Ты можешь там найти преимущество. Ты можешь вот это использовать, чтобы найти себе источник успеха. Источник продвижения вперед. Это называется мудрость. Когда говорят о темнокожие, я говорю, правильно. Ты эмоциональный, вы слишком горячий, это правильно. Но зато все то, что они говорят негативное, отрицательное, что темнокожие и так далее, и эмоционально, я говорю, да, темнокожие, но я знаю, что я горячий. Это у них, вы не горячие, как африканцы. Давай, я начну использовать свою горячность, свой темперамент на пользу Евангелия. Может быть, это кому-то заинтересует. Кого-то заинтересует. И я начал, что Бог это использует. Слушай, твоя немощь – это сила в руках Бога. Всякий твой минус и негатив – это сила и мощь в руках Бога. Но тебе надо это видеть. И тебе надо это настоять на это. Муравьи. Народ не сильный. Но мудрее все. Потому что летом готови себе, заготовляй пищу свою. Горные мыши. Горные мыши. Не церковные мыши. Но горные. Есть разные между ними. Горные мыши. Народ слабый. Но ставят дома свои на скале. А иногда, порой даже люди, народ сильный, не задумываются достаточно, чтобы на скале свой дом ставить. Но даже слабый человек, слабый народ может иметь прочный фундамент. Братья и сестры, в твоей слабости есть скала, где-то. Ты можешь воздвинуть твой дом на этой скале. Воздвигай свой дом на скале. Хотя он слабый. Как это, если он слабый, может построить дом на скале? Надо же пахать скалу, надо же разбить, надо же дом строить. Выдвигать скалы на друг друга. Если он такой слабый, в том-то и дело. Слабый на земле, 4 слабые на земле, но мудрее все. Благодаря мудрость, слабый может построить дом в скале и на скале. Слушай, я не хочу верить, что муравей мудрее тебя. Не хочешь верить. Если так, найди твое лето, чтобы заготовить себе пищу. Если муравьи не мудрее тебе, то ты тоже сделай то, что они сделали, или еще лучше их. Если муравьи не мудрее тебя, если эти горные мыши не мудрее тебя, найди свою скалу, даже твоей слабости, чтобы воздвинуть свой дом. У тебя тоже есть скала, на котором ты можешь строить. У тебя также есть лето, когда ты можешь собирать. Речь идет, когда речь идет о Моравии, когда мы говорим о Моравия, они имели мудрость пользоваться временем. Лето. Подготовили пищу.
У тебя должна быть мудрость со своим временем. Что ты делаешь со своим временем? Что ты делаешь в твое лето? Различаешь ли ты лето от зимы? Различаешь ли ты час от часа? Утро от вечера? Дня от дня? Мудрость во времени. Когда речь идет о горнем мире, у них была мудрость во что строительстве. Они знали, где лучше построить. На скале или на песках. И у них была мудрость, где лучше положить основание. Твое основание, где ты закладываешь? В молитве, в слове или в пустых разговорах? В чем? Как ты строишь свою жизнь, твое служение? На что ты ставишь основание? Живя прямо сейчас, может быть, у тебя нет работы, может быть, у тебя нет таких финансов или база крупных, материальных, но есть ли у тебя мудрость пустить корни на скале, знать, на чем строить? Даже пока, когда я учился в Советском Союзе, Советский Союз, все знают Советский, как было тяжело. У меня не было ничего, даже не было денег поехать к родителям домой. Но Бог мне дал благодать и мудрость углублять свой фундамент в личном общении с ним. Пока мои африканцы другие занимались бизнесом, ездили на запад, возили джинсы туда-сюда в аппаратуре, я молился, общался с Богом, читал Библию. Я не видел ничего, не было никакого результата видимого, вообще ничего не было. Я жил, если вы жили в общежитии, вы знаете, есть такие кровати, как в больнице. Такие, сетка, да? Да. А они уже использовали мебель, телевизор, даже холодильник не было. Но у меня не было видимый результат. Но когда они все уже вылетели, когда уже все прекратилось у них, то, что я сеял в Боге, Бог сейчас вырастает. Как ты строишь? И на чем? Мудрость в строительстве. Угодный мире. Не обязательно, что у тебя есть финансы, чтобы строить большие. Не обязательно, что у тебя есть, что у других есть. Но неужели ты не знаешь, что у тебя есть что-то все равно? Неужели ты не знаешь, что у тебя есть что-то все равно? Строй этим даром, этим талантом, этой способностью, этим духом, этим общением с Богом. Мы читаем дальше. 27 стих. У саранчи нет царя, но выступает вся она стройна. У царя нет, у саранчи. Кто-нибудь знает, что такое саранчи? Вы когда-нибудь видели? Не видели, да? Но насекомые, это как насекомые. А? Вкусные, я не знаю, я не попробовал. Я шучу, конечно. Короче, не важно. Короче, понятно. Не важно, насекомые, короче. Насекомые есть такие. Называются саранчи. Вот. Короче, написано здесь, что у них нет царя. По крайней мере, может быть, это не знал, но ты можешь это знать сейчас. So, каждый просто имеет возможность жить, как он хочет. И лететь куда хочет, потому что у них есть крылья тоже. Они могут вылететь куда хочет, на запад, на юг, даже вверх, на небо сразу. So, у них была свобода. У них была возможность распускаться. У них была возможность просто быть
жить анархично, вы знаете. Есть возможность просто праздно провести время. Была возможность просто лентянить или как? Лениться. У них было время и возможность, знаете, каждым заниматься чем угодно. У них не было царя. Я представляю себе, если бы в церкви не было бы царя, или пастора, или лидера. Ой-ой-ой. Никто не знает, когда надо на служение. Никто не знает, надо ходить на ночное или нет. Что я не задумываюсь, пока ты не загонишь. Но Бог хочет, чтобы мы имели ту мудрость, которая у них есть. Они были организованными. Они имели, у них не было, то руководит, то указывает. Но они сами проявляли дисциплину, организованность. Слушай, в твоей жизни, в твоем служении, поставь структуру, администрацию на высшем уровне. Это твоя мудрость. Организуй твою личную жизнь, организуй твое служение и организуй твои отношения с людьми. Организуй твою личную жизнь, то есть твоя семья, поставь на высоком организации порядок. Когда что нужно делать, где что делать. Поставь на высоком уровне организации и структуры порядок в твоем служении. То, что ты делаешь для людей, для Бога. И знай, какое время ты уделяешь этому. Как ты это делаешь, насколько, что ты можешь себе позволить, что ты не можешь себе позволить. Поставь это на высоком уровне. Ты забудешь, если ты не будешь писать. И третье. Поставь на высоком уровне. Поставь на высоком уровне твоя интеракция, твое отношение с людьми. Иисус, Павел говорит, что у него совесть была чиста перед Богом, у него совесть была чиста перед людьми. Организуй твою жизнь так, чтобы твой приоритет был Бог. Организуй твою семью так, чтобы после Бога твоя семья стала на второе место. Организуй твое служение так, чтобы она не уступала ни тому, ни другому. И не надо, тебе надо развивать себя таким образом, я вам скажу, это признак зрелости, когда человек не ждет, пока ему подскажут что-то. Это мудрость кого? 27 стих. Мудрость кого? Саранчи. Мудрость саранчи это не только организация. Я уже говорю об организации. Проявление инициатив. Когда ты не ждешь, чтобы кто-то подтолкнул или подсказал, прежде чем начинать делать. Это признак трезвости и maturity, зрелости. Это значит, ты растешь. Вы поняли? Не надо, организуй твою жизнь так. Не надо, чтобы люди подсказали тебе постоянно. Когда ты молишься в духе каждый день, проси у Бога, что Он хочет, чтобы ты делал в твоем служении. Идеи будут приходить, если ты только будешь слушать. Подсказка будет. Так что ты не будешь, ты не нуждаешься, чтобы кто-то всегда подсказывал тебе. Но ты будешь прямо получать от неба. Бог всегда будет подсказывать относительно жизни людей, относительно стратегии, которые ты должен использовать в служении, относительно мудрость, которую ты должен использовать в служении. То есть Бог будет всегда открывать тебе некоторые вещи. Братья и сестры, если есть просьба, которую я должна быть к вам, это есть эта просьба, особенно в этой стране и в этой церкви. Я заметил, что моя самая большая проблема, как пастор, это сделать людей независимыми в этой стране. Это помочь людям быть самостоятельными,
чтобы проявлять инициативы, чтобы сами созидать и творить без подсказки. Это самая моя большая проблема. Люди ждут до последнего. Пока ты не подскажешь, пока ты не будешь толкать, пока ты не будешь говорить, они не будут знать, что делать. И у вас тоже будет эта проблема. Потому что вы будете служителями, еще когда это поколение советских людей еще будет живы. Только следующее поколение уже не будут рождены в другой стране и в другой системе. Но мы с вами, пока мы родились в старой системе, мы должны быть осторожными в этом вопросе. Мы должны быть подготовленными. Не просто, чтобы мы сами стали более независимыми, проявлять инициативы. Я вижу проблему, я разрешаю ее, не жду, не дожидая кого-то. Я вижу проблему, я молюсь об ответе на эту проблему. Я не жду чего-то, я не ищу, чтобы кто-то это делал для меня. Это знак того, что ты личность. Что ты независимый. Ты просто становишься человеком. И мы говорят, что это не только в нашей церкви. Это в Латвии. Алексей говорит то же самое. В России люди говорят то же самое. Люди привыкли, чтобы люди ждать других старших. Чтобы люди подсказывали им. Но будь свободен от этого. И когда ты станешь служителем, настраивай твоих людей. Мысли самостоятельно. Не обязательно ждать твои каждые указания. Не будь контролирующим лидером. Не контролируй людей. Дай им возможность проявлять инициативы. Дай им стать взрослым человеком. Развиваться интеллектуально. Глубже мыслить. Искать разные варианты. На один вопрос видеть разные 4-3 варианты подхода. Решения любого вопроса. Без подсказки. Если подсказка будет, это только будет дополнительное. Только дополнительное. Это мудрость кого? Саранши. 28 стих. Паук, или как? Паук лапками цепляется. Но бывает царский чертога. Вы знаете, что такое паук? Как она выглядит? Да, молодец. Но вроде бы вообще у него никакая мудрость нет. Вроде бы никакая способность нет. Но паук даже лапками цепляется. Потому что не может только так передвигаться и существует. Лапками. Но благодаря мудрости она может даже быть, вы знаете где? В царских чертогах. Это значит самые таинственные места царя. Это самые уважительные места царя. Что это значит? Что это значит? Это просто значит, что благодаря мудрости, просто мудрость, что благодаря мудрости, твоей мудрости и настойчивость, устойчивость, постоянство, Бог тебя может понять до самой высокой вершины. До самой высокой вершины. До самой высокой вершины. Вы помните, мы учились прилежности. Помните, когда-то мы учили о прилежности? Нет? Что прилежным рукам Бог дает богатство и славу. Прилежным рукам. Если ты будешь действительно настойчивым, прилежным, ты можешь даже в царский чертог себя наставить. То есть работай или брось работы. Ты не должен быть ленивым человеком. Настойчивость в работе, в труде. Настойчивость, продолжительность, упорство, если ты хочешь. Это тебя продвинется даже до царских чертог.
Притчи 22, 29 тоже подтверждает то же самое. Видят ли ты человека проворного в своем деле, он будет стоять перед царями, и он не будет стоять перед простыми. Вы поняли? Проворный, прилежный, 22-29, это притчи. Он будет стоять перед царями, потому что он прилежный, он не уступает назад, он не бросает дело, если у него нет успеха в течение года, он не бросает, говорит, что мне не получается, все, я устал, разочаровался. Нет? Он прилежно трудится, он устойчиво, он настойчиво прилагает усилия. И Бог потом благословляет. По теме, первая тема, которую мы пройдем, все то, что я учил вас сегодня, это было сейчас, это видение. Так? Это как видение называется, да? Это вступительная часть. Так, первая тема. То есть общий курс называется подготовки к служению. Так? Общий курс. Это лидерская школа. Так? Но первая тема называется так. Человек, которого Бог употребляет. Или, как можно по-другому, человек, которого Бог будет использовать. Кого Бог может использовать. Это самое проще. Кого Бог может использовать. The man God uses. The man God uses. Кого Бог употребит. Человек, которого Бог использует. Кого Бог может использовать. Кого Бог он употребит. Первое. Чтобы быть человеком, кого Бог может использовать, нужно быть человеком полностью предан одному великому предназначению или одной великой цели в жизни. Человек, который полностью предан, он предан и продан одному только, единому, великому призванию или цели, или предназначению в жизни. Чтобы Бог мог тебя использовать именно как муж Божий. Вы знаете, эта проповедь уже не для детей сейчас. Это школа для подготовки к служению. Я предупреждаю вас. Если вы попали сюда случайно, чтобы вас не было в следующую пятницу. Прошу. Потому что вы будете испуганы, если вы не готовы без служения. Короче, кого Бог будет использовать, это человек, который полностью знает, что у него дороги назад уже нет. Человек, который понимает, что мост зажжен. Мост сожжен. То есть, куда обратно уже нет. Теперь имеет только одно направление, короче. Не просто, что раньше одно направление, конечно, иду на небо, и все, я уже не отойду на это. Нет. То есть, одному великому какому-то призванию и предназначению. Ты знаешь, что это призвание, предназначение, это цель, оно масштабное и великое, оно не земное. Твое призвание, если ты только живешь ради того, чтобы иметь какой-то земной цель, чтобы стать врачом, любой может стать врачом. Или чтобы стать учителем и так далее. Это земное все. Но не земное призвание. Что-то великое на самом деле. Что-то, которое может быть осуществлено и достигнуто только Богом и с помощью Бога. Это серьезность. Ты предан этому призванию. Ты предан этому предназначению. Ты предан полностью, продан даже. Продан этой цели. Вот человек, который вот так настроен. Я вам безусловно, он хороший потенциал в руке Божьей.
Это значит, он уже не ищет своего. Он теперь ищет того, чтобы угодить призвавшего. Ему уже все равно. Хотя, интересно, как с Богом происходит. Очень интересно. Что когда ты вот так уже все забил, да? Ты уже все забил, все, завязался, все полностью. Вроде бы ты уже потерял все, готов терять все, и свою жизнь готов потерять, да? Свое желание уже нет, все. Именно после того, как Бог увидит, потому что очень часто мы думаем, что все, я уже полностью продан и предан. И мы думаем, что мы уже готовы. Бог знает, что мы уже еще далеки от того. Но как только что Бог увидит и видит, что мы уже готовы вот так, Он начинает благословлять нас. Вещи и больше, и шире наши самые большие мечтания. Самые большие мечтания. Это может быть материально, но материально это самое низкое, это самое элементарное, самое маленькое из тех благословений, которые может... Есть люди, которые жили для Господа в миссионерах, они умерли в джунглях, они их убили за Христа, но Бог, когда Он видит, что они преданы полностью, Он так благословляет изобилием. Изобилие плодов с их служения. И вроде бы он умер в джунгле, в нищете, без ничего. Вроде бы нищета умер, да? Но на самом деле, его плод его служения распространяется. Не может быть человек, который полностью предан одной цели и одному предназначению, который продан и который продал свою жизнь этому предназначению, чтобы угодить Богу, и не думает о себе, не может быть такого, чтобы такой человек не принес плода. Не может быть. Не только он принесет плода. Я вам скажу, он не просто принесет плода, он переживет такое процветание, которое люди также назовут неземное. Которые люди также назовут неземное. Этот человек не может убежать от успеха. Если он предан Богу 100%, если у него только одна цель, одно предназначение, одна причина для его жизни, он живет и полностью посвящен этому. Даже если он не хочет иметь успех, он не убежит от успеха. Батика ромотоя. Почему это всегда так и часто так? Потому что Бог должен исполнить Его Слово. Ибо Он наблюдает за Своим Словом, чтобы исполнить скорее. Иеремия 1:12. И Его Слово говорит, всякий раз, когда человек готов терять свою жизнь, он приобретает ее. И точно таким же образом противоположная правда, истина. И противоположная. Когда человек думает о себе, о своем комфорте, о земной, и о целях, и о какие-то, о плоском намерении, слишком много и живет этим, часто он теряет, и не достигает, и не дотягивает до того, о чем он мечтал в своей жизни. Каждый, кто готов терять свою жизнь, находит ее. Заметьте себе, что Библия именно говорит не то, что не теряет, он говорит находит, приобретает, он найдет. Ты должен сначала опустить, как бы терять, потом ты найдешь в лучшей форме, в лучшей качестве. Но когда ты, не хочешь терять, любишь свою жизнь, любишь свой маленький комфорт, любишь свое это, тогда ты не будешь переживать то, что настоящий комфорт. Тогда ты полностью, по-настоящему потеряешь жизнь. Поэтому человек, кого Бог использует, или кого Бог может употреблять, и это человек, который прежде всего предан, полностью предан только одному великому делу.
Он знает, что моя жизнь поставлена на карту. Он знает, что он живет только для одного. Такой человек уже не смотрит на того, кто критикует его. Он уже не смотрит, даже не замечает критиков. Он имеет только одна цель. Он уже не переживает о том, что у него есть и чего нет. Его это не волнует. И для такого человека нет цены, которая слишком высока, чтобы платить за эту цель, которая у него есть. О, Год! Как я молюсь, и как небо ждет, чтобы появились побольше таких людей. Патика, работаю. Как небо ждет. Как небо ждет. Как небо ждет. Из-за дефицита таких преданных полностью людей Евангелие страдает. И христианство деградирует. Но помоги нам, Господь, чтобы быть человеком полностью предан одной цели, одному призванию и одному предназначению. Помоги нам. Первые христиане и апостоли, они ждут, когда еще восстановятся такие люди, как они, которые преданы Евангелию, которые полностью преданы одному делу и шли на это. И могли сказать, для меня жить это Христос, умереть тоже Христос. Уже нет ничего большего. Даже третьего уже не существует. Вау. Я предупредил вас. Я сказал, если эта школа только для подготовки служителей. Если вы попали сюда случайно, пожалуйста, в следующий раз не приходите. Это слишком серьезная школа. И она будет вот так, в этом настроении до конца. Но наоборот, если вы знаете людей, которые призваны к служению, пускай прибегут. Пускай просто, или они уже пасторы, или они уже служители, пускай просто прибегут. Потому что это поможет. Now, Филиппийцам 3, 13-14 стихи. Филиппийцам 3, 13-14. Филиппийцам 3, 13-14. Братья, я не почитаю себя достигшим, а только забивая задние и простираясь вперед, стремлюсь к цели, почести высшего звания Божия во Христе Иисусе. Забиваю все остальное. Забиваю все остальное. Now, забиваю и заодно. Я только хочу иметь одно. Высшие почести. Высшие почести. Высшие почести звания Христова. Для него только это и существует. Все остальное он считает ссором. Но у тебя должно быть что-то подобное. Высшие почести. Высшие почести. Какое твое высшее почести, призвание Христа, звание Христа? Высшее призвание, высшее достижение. Для чего ты живешь? Что должно исполниться в твоей жизни? То, ради чего ты живешь. То, что должно осуществиться. Но найди эту цель. Найди это высшее звание и будь предан до конца ему. И будь предан ему до конца. И будь предан ему до конца. Будь предан ему. Но если вы читаете эти стихи с самого начала, вы поймете, что он, это не просто басня, это не просто, болтовня. Он действительно оставлял кое-какие вещи серьезные. И даже, считая даже 4 стиха. Хотя я могу надеяться и на плод. Ты понимаешь, почему тебе тогда повезло?
если у тебя не на что надеяться. Почему Бог чаще всего использует людей, у которых ничего нет по плоти, которые все равно, которым все равно, потому что не на что надеяться по плоти. Но даже тогда, когда у тебя есть тут на что надеяться по плоти, вот о чем мы говорим, когда ты действительно оставляешь все. Идти, как Павел. У него было, а не как я идти. У него было что, на что надеяться по плоти. И он оставил. На все. Чтобы угодить одному, призвавшему его. Хотя я могу надеяться и на плоть. Если кто другой думает надеяться на плоть, то более, то есть я больше могу надеяться на плоть. Обрезанным восьмой день из рода Израилева, колена Вениаминова, еврей от евреев, по учению фарисеев, по ревности гонитель церкви Божией, по правде законной, непорочной. Но что для меня было преимуществом, то ради Христа я пошел стой. Это есть человек, который действительно предан высшему званию. Он говорит, я забиваю задом, простираюсь вперед ради высшей почести звания Христова. У него было одно предназначение в жизни, одна цель, одно стремление, одно призвание. И он жил для этого. Именно об этом является первый пункт, о чем я говорю. Человек, кого Бог будет использовать. Не то, что еле-еле, что там делает, там получается, не получается. Куча таких людей. Но я имею в виду человек, который будет отличаться от дела Божьих. Человек, который будет иметь огромный прорыв в духовном мире. Человек, который будет известен в аду и на небе. Пашикатая. Человек, который оставит отпечатки своих ног в истории времени и в поколении. Моторо, матики, тарала, шаторо. Только человек, который действительно полностью на жизнь посвящен и предан одной цели и одному призванию. Только такой человек. Только такой человек. Если я жив, моя жизнь Христос. Если я умру, тоже Христос. У него уже нет своего желания как такового. Он уже был предан высшему званию Христова. Это, конечно, не говорит, что ты станешь фанатиком. Ты не работаешь, будешь только молиться с утра до вечера. No. Я надеюсь, что я проповедую зрелым сегодня людям. Я надеюсь, что я проповедую не те, которые станут фанатиком завтра, что я уже не выхожу дома, ни с кем не приветствую. Павел все равно работал. Когда он работал, чтобы он мог продвинуться. Все то, что он делал, к той одной цели, ради которой он поставил все остальное ссором. Он палатки ремонтировал Израиль. Это не унижение для него, хотя он был доктором юридических наук. Но чтобы цель, которую он поставил перед собой, была достигнута, ему необходимо было делать все, что угодно, только чтобы эта цель была достигнута. Ты должен быть такой человек. Ты должен быть такой человек. И такие люди не смотрят на обстоятельства, я вам скажу. Они перешагают через обстоятельства. Так, 8 стих. 7 и 8 стих. Но что для меня было преимуществом, то ради Христа
Я пошел читаю. Ты готов это делать? Ради Христа. Почти читаю. Ради Христа. Ради Христа. Многие из нас, мы хотим использовать Христа, чтобы иметь что-то для себя. Поэтому мы и пришли к Христу, чтобы его использовать как лестницу нашему карьеризму. Но в Библии это было наоборот. Хотя я вам сказал, что не может быть такого человека без плода. Человек такого настроя не может остаться без плода. Но когда ты забиваешь все и почитаешь все со ссор ради Христа, тогда ты приобретаешь весь мир во Христе. Павел, он умер не миллионером. Он ездил на автомобиле и на BMW. Он и жил в дворца. Но он имел больше процветаний, чем любой из нас. У него, я имею в виду, что когда я говорю о том, что он не может остаться без плода, такой человек не может оставаться без процветания, я не имею в виду только официально физическое процветание. Это самое низкое из тех вещей, которые Бог ценит. Но скажи, говори о Павле сейчас, ты поймешь, какие вещи, награды и достижения и процветания у него было. Благодаря тому, что он был таким человеком, который посчитал все остальное за ссор. Потому что Слово Божье должно исполниться, который говорит, если ты оставишь что-нибудь ради меня на этой земле, ты получишь 100 раз здесь на земле, а потом там жизнь вечную. Это слово тоже не останется неисполненным. По-любому. Но если кто хочет сохранить свою жизнь, то должен отдать эту жизнь. Когда ты отдаешь, тогда ты приобретаешь. Но ты должен сначала отдать. Но даже когда ты будешь предан предназначению и призванию одному, если ты имеешь свой расчет, я знаю, что Бог все равно мне даст потом это самое. Ты имеешь свой расчет, Бог-то знает намерение сердца. Ты не пойдешь далеко, дорогой. Просто будь предан одной великой цели. Просто будь предан. И знай, что Бог знает твое сердце. Что твоя совесть чиста перед Ним. И что ты хочешь только одно делать. Угодить Ему все. Угодить Ему. Да, и все посчитаю читаю ради превосходства познания Христа Иисуса, Господа моего, для чего я и от всего отказался. И все посчитаю за все, чтобы приобрести Христа и найти в нем не со своей праведностью, которая от закона, но с той, которая через веру во Христа, с праведностью от Бога, по вере, чтобы познать Его. Цель одна, почесть одна, чтобы познать Его, и силу воскресения Его, и участие в страданиях Его, сообразуя смерть Его, чтобы достигнуть воскресения мертвых. Говорю так, не потому что, чтобы я уже достиг, или усовершенствовался, но стремлюсь, не достигну ли я, как достиг меня Христос Иисус. Братья мои, я не посчитаю себя достигшим, а только забивая заднее и простирая вперед, стремлюсь к цели. У тебя должна быть такая жизнь, которая не сидит на месте, а всегда стремится вперед к высшей цели,
почести высшего звания Божьего во Христе Иисусе. Евангелие от Иоанна, 7 глава. Будь посвящен. Постиг, что значит посвящение Богу. Будь посвящен. Будь посвящен. Будь посвящен. Евангелие от Иоанна 4, 27 по 35. 27 по 35. В это время пришли ученики его и удивились, что он разговаривал с женщиной, однако же ни один не сказал, чего ты требуешь, или о чем говоришь с ней. Тогда женщина оставила водонос свой и пошла в город и говорит людям: пойдите, посмотрите человека, который сказал мне все, что я сказала, что я сделала. Не он ли Христос? Они вышли из города и пошли к нему. Между тем ученики просили его, говоря: Рави, ешь, кушай. Но он сказал им: у меня есть пища, которую вы не знаете. У меня есть пища, которую вы не знаете. Поэтому ученики говорили между собой: разве кто принес ему есть? Дилетанты. Слышали, как они говорят? Как они рассуждают? Иисус говорит им: моя пища есть творить волю пославшего меня и совершить дела его. Now, что делам его? Что делам его? Совершить дела его. Now, делать и совершить. Творить и совершить. Творить и совершить. У меня есть пища, которую вы не знаете. У меня есть пища, которую вы не знаете. У меня есть пища. У меня есть пища, о которой вы не знаете. Братья и сестры, есть ли у тебя эта пища? Эта пища, которая была у Иисуса, есть ли она у меня или у тебя? Что за пища, кто скажет? Творить и совершать. Слушай, он был человеком одной цели. Он был человеком одного призвания. Он был человеком одной почести. Творить и совершать. Угодить. Он предан этому. Он предан этому больше, чем физическую пищу, я вам скажу. Это значит, если эта пища стоит на его пути, он готов отложить пищу на сколько угодно время. Это значит, если это развлечение, потому что его ученики были в городе, они пошли в городе погулять. Если это развлечение стоит на пути ему быть успешным, он готов оставить развлечение и отдых. А тише ему роту. Ничего не стоит перед человеком, который знает, что он предан одному званию, одной почести. У меня есть пища, о которой вы не знаете. Вы слишком думаете о земном. Вы думаете слишком о другом, о ненужном. Вы заняты другими вещами. Но даже я, Иисус тоже работал столяром. Даже когда я работаю столяром, я вижу только это как средство к совершению цели. Это не цель, это не самоцель, это не предназначение, это ничего. Это просто ступенька, которая меня поднимает тому к высшей почести. Это человек, который готов жертвовать всем
И все. Ради того, чтобы угодить призвавшего. Но почему Иисуса были огромного успеха? Он был человеком фокусированным. Человеком одного призвания, одного предназначения. Совершенно преданным. Он был человеком совершенной преданностью. Чтобы ты мог быть уже успешным, тебе надо быть абсолютно фокусированным. Просто чтобы ничего не мешало тебе. Чтобы ты действительно был полностью предан Богу. То же самое, что, допустим, что значит пример преданности? Если ты женат, если ты серьезный муж, христианин, допустим, христианский муж, ты женат, у тебя есть муж, вернее, у тебя есть жена, и она тоже христианка. Кто из вас, братья, особенно, вы слышите, кто из вас хотел бы, чтобы его жена просто поделила его с кем-то еще? Чтобы она, имела помимо него кого еще, кого угодно. Просто чтобы, или вы хотите, чтобы она была посвящена вам, или наоборот, кто хотел бы, чтобы его муж из сосудства, слушайте, чтобы ваш муж имел еще пару других жен, просто чтобы поделил, чтобы поделиться вам, это самое, просто чтобы делиться с вами, соседи, там, братья, сестры, в церкви. Нет, вы не хотите этого. Что наоборот вы хотите? Вы хотите, чтобы ваш муж был предан вам. Вот что значит преданность. Вы хотите, чтобы ваша жена была предана вам. Вот таким же образом. Когда я говорю о том, что человек, кого Бог будет использовать, должен быть человеком, который полностью предан одной цели. Ты полностью предан таким же образом, как ты, жена предана мужу. И как муж предан жене. Ты даже уже не смотришь. Я не могу себе представить сейчас, что я буду в жизни, открыть свою наготу другой женщине. Допустим. Я не могу себе представить, даже что я буду спать или лежать вместе с постели с другой женщиной. Я не могу. Даже если во сне я проснусь. Но это не мыслимо сейчас. Это не она. Нет, что это такое? Призрак. Нет, иди отсюда. То есть преданность. Что значит преданность? Преданность. Человек, кого Бог будет использовать, есть человек, который полностью предан одной цели, одному призванию. Полностью предан. Откройте 2 Тимофея. 2 Тимофея 2, 24, наверное. Если такое есть. Есть? Реально. Рабу же Господа не должно ссориться, но быть приветливым ко всем, учительным, незлобивым. Рабу же Господа не должно. Я раб. Я не могу. Ты знаешь, что раб полностью принадлежит и предан хозяину. Раб, он не имеет ничего своего. Раб имеет только одно предназначение и место в жизни. Только служить Господу. Или мечтать о свободе и все. Ты даже не имеешь права иметь свою мечту. Вот, мы раби Господни. Слушай, чтобы быть рабом Бога, чтобы быть мужем Божьим. Вы знаете, есть некоторые люди, которые называют муж Божий, да? Раб Божий. Муж Божий, раб Божий. Прежде чем ты мог удостоить такое призвание, такое звание, ты уже должен платить вот эту первую цену, о которой я говорил. Ты должен быть действительно полностью предан Богу. Так как когда ты забываешь обо всем остальном. Обо всем остальном. Даже когда Бог тебя начнет благословить, если вы читаете начало этого стиха, вы видите там
Третий стих и по 5. Итак, перенеси страдания. Перенеси страдания. Так, перенеси страдания, как добрый воин Иисуса Христа. Никакой воин не связывает себя делами житейскими. Почему он не связывает? Он дал присягу. Вы знаете, что такое присягу? Он дал присягу. Ты тоже самое. Если ты очень быть действительно мужем Божьим с успехом, ты не можешь позволить себе связаться с житейскими делами. Потому что житейские дела будут связать тебя в духовном мире. Вот почему человек, который не имеет, который не полностью посвящен одной цели, не может иметь огромного успеха. Потому что другие вещи будут его связать. А если ты связан, значит ты ограничен. Значит, ты не можешь идти вперед, что-то тянет тебя назад. Точно так же, как и воин. Никакой воин. Ты не связывай себя делами житейскими, чтобы угодить военачальнику. Ты не можешь себе позволить это. Ты не можешь себе это позволить. А то ты не угодишь военачальнику. Если же кто и подвязается, не увенчивается, если незаконно будет подвязаться. Иначе не дано. По-другому не дано. Только один путь к успеху. Человеку, кого Бог будет использовать, ты должен быть предан одной цели, одному призванию и одному предназначению. Давайте станем, или преклоним нашу голову, будем молиться. На сегодня мы закончили. Поговори с Богом. Ты призван или нет? Ты думаешь, ты готов служить Богу или нет? Готов быть служителем или нет? Ты продан и предан или нет? Имеешь ли ты одна пища, чтобы творить и совершить? Есть ли дела, которые ты должен творить? Знаешь ли дела, которые ты должен совершить? Насколько ты предан Богу? Насколько ты призван? О, шокатиба, рикасая, батик, элабасая. О, поговори с Господом. Разденься перед Ним. И скажи Ему: я такой, помоги мне. Помоги мне быть готовым. Помоги мне быть посвященным. Вот почему вам необходимо подготовиться. Это школа подготовки служителей. Скажи, надо подготовка своего сердца. Человеку принадлежит подготовки сердца. Мы говорили об этом. Человеку принадлежит подготовку сердца. Скажи Богу: Господь, все, я готов. Помоги мне готовить свое сердце, стать служителем. Помоги мне, Боже. На высоком уровне. Готовиться. Мы сказали, ты должен знать, что ты хочешь в служении. Что ты хочешь видеть в служении. И ты должен также знать, что Бог хочет видеть тебя в служении. Как Бог хочет тебя видеть в служении. Поговори с Богом: Господь, я вижу теперь, как ты хочешь, чтобы я был. Я теперь вижу, Господь, какой ты хочешь, чтобы я был. Какой я сам хотел бы быть. Я хочу быть таким. Помоги мне. Я знаю, что ты хочешь, чтобы я был таким. Боже, я хочу предаться тебе полностью. И быть таким, как ты хочешь, чтобы я был. И быть таким, как ты хочешь, чтобы я был. И быть таким, как ты хочешь, чтобы я был. И быть таким, как ты хочешь, чтобы я был. Помоги, Боже. Помоги, Господь. Иисус. Написано: 4 малых на земле. 4 малых на земле. Может быть, ты видишь твои недостатки, твои отрицательные черты какие-то. Написано, несмотря на то, что они малые, самые малые на земле 4, но они мудрее все. Молись Богу, чтобы твои негативы, чтобы твои недостатки превратились в твои силы. Чтобы Бог тебе дал мудрость и силу. Превратить твои недостатки, твои слабости, твои силы, твои мудрости
Zevai bog. Zevai bog. Zevai knimu. Zevai knimu. So be me mudros murave. Mudros murave. Narod nisini. No katore leto mzagatavli va espicious for you. Skaji bogu gospel theology met mudros vavremene. Mudros vavremene. Patikataria. Tishele moroto bataya. Mudros vavremene. Mudros vavremene. So be letom padgatovis for you peshi. Teketa batakaya. Bokuro bataya. Ha kuto korobatichele ya basa. Mudros vavremene. Mudros vavremene. Mudros vavremene. Mudros vavremene. So be padgatavne. So be atlishat leta uzime. So be atlishat dead atadnea. Oh, karabatoko. She bata barakaso. She bakasa batia labaso. Matekele matakata makata kara. Ma kopa kurokata karabato.